Проехал через задонецкий мост и немного проехал по трассе, которая ведет к задонецкому. Вот здесь вот сейчас еду вниз и через луга поеду к зимним горам, но только я буду находиться на левой стороне Донца а за Донцом вот змею горы. Смотрю за деревьями. Большие озера, очень много воды, не знаю. Сейчас буду смотреть. Здесь может быть дорога перекрыта болотом. Так как недавно прошли дожди, то может быть придется ехать через Донецкое. Ну, а если Бог даст, то проеду. Едешь по лохам.